Добрый день, меня зовут Андрей, компания «Астрой». Мы находимся в Геленджике по адресу Тельмана 72Б. Хотел вам показать квартиру 54 квадрата. Сейчас ведутся работы. То есть сделана тут стяжка, разводка электрики, разводка сантехники. Делается плитка нашим мастером. Ставится на СВП, то есть тут еще будет два ванна стоять, два угла будут тут запилены под 90 градусов, то есть ванна тут точно стоит. Ну, потом покажу вам на видео. Выравниваются стены, делается на СВП все, такие штучки самовыравнивающиеся. Выравнивать, то есть все по уровню, как надо. Вот. Показываю вам кухню. Батареи сняты, потому что будут еще обои клеиться. Сразу сняли их. Котел переносился здесь. То есть сделали выводы под газ. Будет проходить газ. Ну, чтобы красиво это все было. Когда кухню поставят, уже будет более красиво все смотреться. Также заказчик в целях экономии не переносили, не утапливали в стены, оставил так, как есть. Ну, в принципе, на его усмотрение. Везде будет ламинат, даже на кухне. Равняли откосы, окна от застройщика тут нормальные. Делали вот выводы электрики, слаботочка, с обои. Все выравнивали, делали все на совесть. Также большой коридор. Тут небольшой щит есть. Поставили УЗО. Ну, в принципе, хватает этого всего по электрике. Тут в квартире, если не ошибаюсь, 67 точек выходило. Также вот спальня. Все, также выровняли все стены. Стенку вот эту всю полностью ее делали с нуля из газоблока, поставили армирование внутри стены, все сделали, отштукатурили. Также тут полностью штукатурили, по-моему, по стенам 180 квадратов, эта квартира штукатурилась полностью. То есть тут были от застройщика стены, они были все кривые, все косые. То есть заказчик решил, что надо стены сделать ровными, отштукатурить. Тут будет везде обои. Снизу, я сказал, будет ламинат по полу. Вверх будет натяжные потолки с точками. Ну, ремонт обычный, ничего тут лишнего. Также будет остеклен в будущем балкон. Вот такой вид квартиры. Очень красивый наш Геленджик. Балкон будет остеклен. Тут также залита стяжка. В будущем тут просто стены покрасятся и все на балконе. Это что на балконе. В принципе, по этапам еще 10 дней. Сейчас высыхает вся шпаклевка. И все, и можно вешать обои. Будем делать обои. И уже останутся нюансы.